Всем привет! Хочу показать камин, который я сделала, правда, еще 2 года назад. Дешево, быстро. И такой вот симпатяга у меня получился. Можно сказать, из бросовых вещей. Очень прикольно. А если украсить еще еловыми веточками, веночком, это будет очень красивый новогодний атрибут. Хочу напомнить, что скоро Новый год, и пора бы уже готовиться.